Босс бросил вызов за премию в $100 000 сварщикам приварить квадратную трубу к круглой трубе идеально без зазоров. Мужчина взял лист бумаги и вставил его в круглую трубу, нарисовав по краю круг. Затем он вырезал круг, сложил его пополам и отметил центр. После этого он отметил центр сторон квадратной трубы. Разместив круглый шаблон на квадратной трубе, он согнул бумагу по отмеченным точкам и нарисовал контуры. После того, как он вырезал по линиям, он использовал плоскогубцы, чтобы загнуть вырезанные кусочки наружу, выровнял их и зашлифовал края. Затем он соединил квадратную трубу с круглой, убедившись, что они перпендикулярны, и сварил по швам. Результат был прочным и идеальным. Босс был впечатлен и повысил мужчине зарплату. Верите в Бога? Поставьте лайк.